Сауна «Хуторок» – самый жаркий уголок спортцентра Сан-Ремо, где 75 градусов тепла и идеальная влажность 40% перенесут вас в состояние полного релакса. Это не просто парилка, а мощный заряд для здоровья. Каждая капля пота выводит токсины, каждая секунда в этой сауне улучшает кровообращение и подтягивает вашу кожу. Стресс, усталость – забудьте о них. Здесь вы не просто отдыхаете, а перезагружаетесь, укрепляете иммунитет и заряжаетесь энергией для новых свершений. Готовы почувствовать настоящую силу пара? Попарьтесь как следует в сауне «Хуторок».